Здорово, ребятки. Как у вас делишки? Вчера я ничего не снимал, у меня настроения не было. Старый мне настроение испортил. Ну не лично он, а новостью одной. И у него тоже настроения не было вчера, сегодня тоже у нас... У него тоже сегодня настроения нету. Пожалуйста, братцы, поддержите лайком, комментом. А вам сейчас я тут расскажу, что происходит. Мы вчера это все разобрали. Одну головку скинули, осталась вторая. В общем, когда снимали крышку вот этой головки, тут башмак был сломан, успокоитель ремня, грубо говоря. А секундочку, не включай, в двух словах скажу. И исходя из этого, теперь приходится крышку снимать, поддон снимать и вот это все разбирать и, короче, ебаться, как говорится. Сейчас посмотрим, как открутит мой ковер, блядь, шкивка нового. Да. И вот такая ситуация. Теперь надо все шкивы разобрать, крышку снимать, поддон снимать. Короче, это вообще на это не рассчитывали. Ну, в общем, сейчас вторую головку тоже скинем, завтра отнесем к токарю, будем точить головки. Дальше больше будет видно. Что там, старый, не получается? Да нет, блядь. Так, что мы тут? Что мы тут откручиваем? Мы тут все откручиваем, ебаная маме, блядь. Короче, в бублик ставили монтировку, чтобы коленвал не крутился. Покажи вороток. Он искривился, нахуй. Не можем шкив скинуть. Я еще, кстати, смотрите на мою ногу. Тут ступенечка была, я провалился. Старый был... меньше надо, ебаный в рот, блядь. Старый был внизу, бля, он меня со спины поймал, бля, ласточкой, нахуй. Жрать меньше надо, ступеньки ломают, блядь. Ах, нога так болит, пипец просто. Бля, она не отпружинит нахуй сейчас. Ковари коронную фразу. Какую? Пизда котенку срать не будет, нахуй. Бля, я ж нахуй этот посуну сюда к столу, блядь. Хочешь сзади встану, бля, со стояком? Да. Не, становись сзади, заебал. Со стояком, блядь. Мне уже похуй со стояком, блядь. Лови меня, если что, блядь. Давай, малыш. О! Сорвал? Да. Ебать. Ёбаный форс. Нихуя себе, блядь. Ты даже такое умеешь, блядь. Не ожидал, блядь, от него такого. Я думал, что его сейчас в баранелу завяжу, блядь. Ну, теперь уже можно и ковер, блядь. Опа, пошло. Работает. Я за мясом, углями, пиво, вода не вода, там хлеб не хлеб. Сейчас мясо пожарим, покушаем. Мы уже проголодались, как волки. Тут старый сам с собой, нет, он не сам с собой общается, он с этим. Я его рот ебал нахуй этого, блядь, клоуна, который, сука, придумал, блядь, крепление, блядь, этого
Короче, он Гидроусилитель, гуру откручивает, не можешь открутить, там, короче, у него тут своя... Просто пиздец, сука. Свои моменты. А у меня рожик, вон миско. Сейчас по стурму сделаю. Блин, вот мангальчик. Все с кайфом. С кайфом, блядь. У меня с кайфом, у тебя не знаю. блин. Ебать, какой кайф, я просто ссусь, блядь. Такого кайфа, блядь. Шашлычная у Эдика. О, да, кайф. Кайф. Сейчас надо покрутить. Я соль всегда делаю. Потом я не солю заранее мясо. Чуть-чуть оно вот так схватывается. И потом солю, чтобы сочность не пропадала бы у мяса. А когда ты заранее солишь, оставляешь ее там, соль, перец, там туда-сюда, соль высасывает влагу. И, грубо говоря, мясо сухое получается всегда. Короче, вот так вот. Вот так вот наш шашлычок вот так уже приобрел такой прекрасный вид. Выглядит аппетитно. Кстати, знаете, что мы замутили, ребята? Сейчас камеру переверну. Я же забыл, тут магазин далеко, короче, на тачке надо ехать. Мы уже пиво выпили и не кайф. Водку я забыл купить. А у меня же спирт есть. Кахетинский, грузинский в багажнике для Мерса. Я же в бак заливаю, когда на заезды езжу. Мы взяли и с водой его смешали. Спирт, короче. И вот это такая самогонка сейчас прекрасно получится, я думаю. Ну, вот так вот. Сейчас мясо дожарится, покушаем и дальше приступим. Ну это хуйня уже. Ну это водка, я понимаю, ну что-то там 2 стаканчика, блядь. Давай с нее начнем, блядь. Да не надо, лучше с того, потом нас унесет просто к черту, блядь. Этот, как его. Сейчас покушаем чуть-чуть, выпьем и приступим опять к машине. Одна голова осталась, ее скинем, завтра к токарю ехать. Так что вот так вот. Ребята, смотрите, какой сочный шашлык я сделал. Просто это так вкусно, вы не представляете. Просто дикий кайф. Я сейчас посмотрю на твою рожу, как ты будешь свою самодельную водку пить, блядь. Смотри, как капает просто. Не, мне вообще на самом деле похуй. Я авиационный спирт пил, нахуй, с отцом на работе, блядь. Так что этой хуйней мне тоже не нравится. Просто как. Я вам не могу передать, как это вкусно. Бля, я, наверное, в Грузию приеду, блядь. Я, блядь, первый день наебашусь так, нахуй. Как свинья, блядь. День какой, я вам не подскажу. Но нам удалось скинуть 2 башки. Ну что удалось, если меньше бухали и пиздели, блядь. Ну, в общем, нам удалось. Сегодня даже, видите, погодка хорошая, тепло, не холодно, уже поприятнее работать. Сейчас все это промываем. Потом будем скидывать клапана. Тудым-сюдым. Завтра головки пойдут к токарю. И самое сложное то, что остается. Но старый ёбарь, как говорится. Надо будет крышку скинуть. Ебал я этот башмак, который сломался, блядь. Картер надо скидывать. Короче, пиздец. Но старый, ну, не унывает, потому что он знает, что у него есть спирт. Спиртяга в запасе. Сразу 2 рюмки бахнул и погнал. Сейчас будет помпы.
Ебать Блядь. его в сраку нахуй. Вот это да, блядь. Да хуеть, блядь. Ты прикинь, как нахуй они, блядь, зависают там, блядь. Ну, вот, Подожди, сухарик вот тут валяется один. вот сухарик, блядь. А тот улетел, мне кажется. Да, скорее всего. Ну, один в очко улетел. Ебать. Можешь подойти, блядь. Иди вот поснимай. Ее с одной остановки не получится прошлифовать, я имею в виду тупо ставить сразу в чистовую, потому что у нее прогиб сильный. Сильный? Да. Сколько уже снял? Пока десятку почти. И ебаем только по краям. Вот я сказал, что ее загнуло вот так вот, блядь, винтом, блядь. Да, я вижу, прям. Вот. Ту, даже если та ровнее, ту придется так же фрезеровать. Конечно. Он же хочет так, значит, пусть так и шлифует. Меньше десятки, сейчас будет десятка. Ты рассказывай подписчикам. Человек сказал. Что рассказывал? А мы сейчас сколько десяток сняли? Полторы. Полторы? Почти полторы. Ну так, короче, все получилось. Короче, 1,5 сотки сняли. Не буду говорить, что мы делаем. Кто догадается, тот догадается. А так просто наблюдаете. День какой, в общем, не ясно. Мы сколько старые не работали с тобой? Где-то 3-4 дня, да? У Эдика тоже дела были, у меня тоже там какие-то маленькие проблемки были, не до машины было. В общем, вот сегодня приступили. Всё. Показываю. Все, открутили болты на поддон, на крышку. Все, сейчас на заводском герметике. Сейчас снимаем поддон. Скажи, что двигатель подняли. А, да, еще и двигатель, собственно, да, подняли, потому что невозможно снять, оно упирается в траверсу, там, в рейку, поддон. Или надо двигатель целиком доставать, чтобы это удобно было бы разбирать. Или вот так мучиться, как мы, так как у нас нет удобств в этом гараже, мы приподняли мотор. Вот, показываю. Ну, вот таким способом скидываем поддон, чтобы снять крышку, там все сальники поменять, там туда-сюда. Там водяные каналы есть, тоже еще где сальники надо обязательно поменять. А это все делается из-за того, что мы когда разобрали крышку и сняли головку, там башмак был сломан, короче. О, вышло, да? Башмак был сломан, одним словом, из-за этого вот мучаемся. А то бы давно уже закончили бы все это дело. Я давно уже ездил бы, я так думаю. Бля, вот вопрос. Мы когда будем мазать, мы сможем так аккуратненько его туда Да все мы, блядь, сможем. загнать? Все. Всё. Сможет, блядь. Старый ёбарь. Стружки нет в моторе, посмотри, блядь. Или есть, блядь. Все, старый ёбарь снял поддон. Ой, вы не представляете, как я рад. Я очень переживал, на самом-то деле. Ну, тут все очень так похабно выглядит, вот это все собрать. Вот там компрессор, все запчасти. Вот, половина на крыше, головки там. Распредвалы вот где-то там валяются. Ракера еще вон там лежат. В общем, а самое страшное, что меня пугает, но старого не пугает, так как он ёбарь, ему пофиг, блядь. Вот эти, сука, болты меня пугают. Посмотрите, сколько их просто. И, да мы просто это разобрали, кинули в одну кучу. Ну, как говорится, думаю, мы справимся.
Более чем надеюсь на это. Все, там старый ебашит по полной. Все нормально. Короче, стараюсь мало снимать вот в плане ремонта, там показывать, потому что это надоедливо. Лично я не люблю смотреть, когда много разговаривают, показывают там туда-сюда. Хотя есть люди, да, которым это нравится, блядь, ты тут не поймешь. Ну что, такие моменты. Все, брательники, короче, крышку скинули, поддон тоже скинули. Сейчас все это вымываем. Старый азелит, 2 брата кинта. Вот поддон, вот крышка. Старый все это вымывает. И есть плохие новости. Короче, один башмак вот новый, который я покупал. Он только один. Он только один, да. И, короче, все 4 штучки их, они все сломаны. Вот выебанные. Все сломаны, короче, надо будет опять это все покупать сейчас. Все, в принципе, покупаем. Получается, да, надо все башмаки купить и все, начинаем сборку, да, грубо говоря. Короче, вот так вот. Та-дам! Самый важный момент. Да хули там важно, блядь. А, ебаная коляска, блядь. Да, вот, ты прав. А, Надо мотор спустить, да? да. Надо мотор поставить на подушке, блядь, сейчас. И вот ты тут лоханулся конкретно. Потом уже, блядь, еще раз подъем. Так, отходи. Подписчики, короче, рассказываю вам. Дорогие подписчики и подписчицы. В общем, рассказываю. Вчера весь день мы мучились. Дрочили, блядь. Не хочу, да, материться, но старому пофиг. Короче, метки выставляли весь день. Мы, короче, намучились. Ну, вроде как выставили. Схуяли вроде как, нахуй, выставили. Мы, блядь, еще не забывая о том, что мы притирали клапана, собирали головки, блядь. Ну, в общем, оставшиеся, блядь. Мы это все сделали. ПРМ, блядь. Поменяли башмаки, получается. И выставили метки. Сегодня нанесли герметик на крышку. Ставим крышку мотора. Все вроде четко, все идет по плану, грубо говоря. Сейчас мы это все соберем. Остается подтянуть по регламенту, грубо говоря, головки, болты головок. И все, уже надо на весуху, в принципе, собирать. И плюс-минус тачка готова. Старый, какие сложности были в разборе и в сборке? Вот такие самые ключевые моменты, если ты помнишь. Я его рот ебал, нахуй, этот компрессор кондиционера, это просто пиздец. И рот ебал, блядь, этот насос, блядь, гидроусилитель. Блядь, долбоебизм, блядь, решение просто люто тупое, блядь. Угу. Ну и, собственно, люто тупое решение, блядь, сделать поддон из 2 частей, блядь. Вот это пиздец. А в целом, да, все прикольно, все умно сделано, блядь. Ну, все равно есть нюансы, знаешь, которые... Если знаешь, как разбирать, блядь, я уже знаю, как разбирать. То есть теперь, блядь, в принципе, я его разбираю, собираю вообще без каких-либо проблем, блядь. Сборка намного быстрее, просто что все аккуратненько надо почистить, зачистить, обезжирить, блядь. В целом, если есть еще специнструмент для ГРМа, ну, еще, ну, время здесь сэкономили планки, бы, да, по-любому. Да, оно быстрее и намного точнее выставляется. Ну, проебать метки тут очень сложно. Тут из-за хода цепи, да. Большой цепь, большое звено, блядь. И тут, если, блядь, на одно звено не попадаешь, у тебя метка улетает нахуй вообще в сторону, блядь. Так что это не так, как, блядь, на вот этих, блядь, тошнотогредитах, блядь. Зуб можно проебать, аж нихуй делать. Короче, по-человечески, все инженеры заранее, да? Да, все... по-человечески, просто из-за того, что мотор большой, блядь, и доступ маленький, блядь, вот эта часть, выпускные коллектора, блядь, по пизданутому. Ну, смотри еще, брат, мы еще мучились, мы это делаем в гараже, у нас не подъемника, тоже, ну, проще вытащить мотор, это сделать... Да ебать, проще, нахуй, сомневаюсь, проще, даже с подъемником, блядь. Ну, я думаю, что проще вытащить мотор, все так на месте. А я уверен, даже не проще, блядь. Ну, это уже кому как, да, грубо говоря. В общем, можно уже и компрессор кидать. Пока не крышки соберем потом. Ну, в общем, все приобретает вот такой вид. Осталось коллектора прикрутить завтра. Шкивы все поставили. Крышку и компрессор собираем, и в принципе все, да? И дубасить, Вася. И да, все, это проводку подключить, вот это, трубки, вакуумники и всякую дрочь. Ну, это мелочь. В принципе, все.
А, и этот, да? Стабилизатор еще остался. Стаб, трубки там, блядь, вентилятор. Жидкости залить и все, закончили. Завтра, блядь, уже дашь пизды. Завтра 100% заканчиваем. Да, завтра по-любому уже. Ну, если у меня кораблей завтра не будет, то, блядь, есть вариант, нахуй, что с утра, блядь, позвонят и скажут на корабль пиздовать, блядь. Не скажут так. День 20. Движемся. День 157, блядь. Это как тип, знаешь, на острове, блядь, завис там. Мы прекратили, блядь, шки этот самый, блядь, ёбаный в рот, что это? Заливную горловину коробки, блядь. Это мотора, кстати. Мотор? Коробка там, это мотор. Ну тут щупа нету, она по приборке проверяется уровень масла, можно щуп докупить. И, ну, в общем. Да, мы, короче, бухие еще нас нахуй прет. Да, мы вчера этот... На Лекипе, блядь, вчера нахуй пальцами стол ломал, блядь. Все, крышечку поставили, там коллекторы прикрутили. Сейчас вот с этим коллектором будем мучиться, потому что там еще рулевая Я маму рейка. ебал, блядь, этого коллектора, Да, блядь. там это, короче, заеб жесткий, ребята. Все, крышечку поставим сюда тоже, после коллектора. И, в принципе, все, будем уже компрессор ставить и жидкости заливать, там, заводить, пробовать, проедемся, пизды дадим ей, посмотрим, где Ну, ты течи, что, не вот течи. этим шлангом пизда, нахуй. Да, да, я в курсе, их нету, их достать очень сложно, бля, и они миллиард стоят просто. А, да, еще потом, когда поставим компрессор, будем прокачивать воду, воздух будем выгонять с этого, бля, с радиаторов, блядь. Ну, в общем, покажу этот процесс тоже. Первый запуск.